декабре 2015 года исполнилось 10 лет нашей программе «Искры камина». Этой славной дате мы посвятили два поистине грандиозных концерта, которые сняли творческой группой телеканала ОТВ и которые мы вам покажем в серии телевизионных программ «Искры камина». Вы познакомитесь с большим числом новых песен, а потом, я уверен, вы обязательно придете на наши праздничные концерты клуба «Гармонь» в Конгресс-холл Гипромеза на проспекте Ленина, 35, чтобы примкнуть к поющему Уралу. Вам это понравится. Программу «Искры камина» смотрит весь Южный Урал. И не только. Смотрят дети и ветераны, люди всех профессий. «Искры камина» смотрит элита нашего края. Я знаю, что у бывшего губернатора Петра Ивановича Сумина «Искры камина» была любимая телепрограмма. И нынешний губернатор Борис Александрович Дубровский, как говорится, наш человек. Летом 2015 года Борис Александрович любезно согласился принять участие в программе «Искры камина». Когда передача исполнилась 10 лет, он не забыл об этом и разделил с нами наш юбилей. И прежде чем мы начнем очередной большой фрагмент праздничного концерта к десятилетию «Искр камина», я с удовольствием уступаю телеэкран губернатору Челябинской области, герою программы «Искры камина» Борису Александровичу Дубровскому. В эти дни исполняется 10 лет телепрограмме «Искры камина». Это больше, чем просто телепередача. Это большой круг друзей, которых объединяет любовь к народной музыке, и особенно к русской гармонии. Отдельное спасибо ведущему программы Виталию Вольфовичу за его подвижнический труд. Всех вас, друзья, поздравляю с юбилеем программы. Здоровья вам и благополучия в семьях. Под звуки гармонии дышится легче, и голос сегодня звучит мой вольней. Подайте же, братцы, мне в руки гармошку, я с детства играю на ней. Подайте же, братцы, мне в руки гармошку, я с детства играю на ней. Под звуки гармонии сердца наши бьются, и нет нынче звуков для всех нас родней. Вот потому-то скажу вам, ребята, я с детства играю на ней. Вот потому-то скажу вам, ребята, я с детства играю на ней. И сердце защемит, когда виртуозно пойдут эти пальцы по кнопкам кружить. И хочется верить, и хочется плакать, и хочется на свете жить. И хочется верить, и хочется плакать, и хочется на свете жить. Под звуки гармонии солнце садится, и снятся на зорьке родные края. Играй же, играй, играй же, играй, играй же, гармошка моя. Играй же, играй, играй же, играй, играй же, гармошка моя. Играй же, играй, играй же, играй. Играй же, гармошка моя. Одинокий мужичок за 50, неухоженный, на тебя глаза
глаза недобрые косят, все прохожие. Ты вроде бы не бомж и не алкаш, да не на паперти. И не можешь ты сидеть, пришла весна, дома взаперти. А с тобою рядом друг, твой надежный друг, это старый пес. Рядом дружно семенит, помнит запах рук и сует в них нос. А вокруг снует народ, он тебя не узнает, да не касается. Жизнь тихонечко идет, да легонечко плывет, да не кусается. Но ты не думай о том, что весна твоя вдаль улетела. Не сумел, не сберег, не скопил ты на старость гроша. Стареет тело, стареет только тело. И никогда, слышишь ты, никогда не стареет душа. Но ты не думай о том, что весна твоя вдаль улетела. Не сумел, не сберег, не скопил ты на старость гроша. Стареет тело, стареет только тело. И никогда, слышишь ты, никогда не стареет душа. Одинокий мужичок за 50, неухоженный, на тебя глаза недобрые косят, все прохожие. И наивным невдомек 50 не срок, эй, попутчица. Еще только впереди, столько впереди, и все получится. Но ты не думай о том, что весна твоя вдаль улетела. Не сумел, не сберег, не скопил ты на старость гроша. Стареет тело, стареет только тело. И никогда, слышишь ты, никогда не стареет душа. И никогда, слышишь ты, никогда не стареет душа. Это очень хорошая программа. И Виталий Абрамович Вольфович, наш большой друг и товарищ, с которым мы уже десятилетия дружим. Он пропагандист народного искусства и очень много создал коллективов, которые пользуются популярностью у жителей Челябинской области. А эта передача сегодня дает импульс заряда, оптимизма каждому человеку, который смотрит эту передачу. Поэтому я благодарю Виталия Абрамовича с этим юбилеем, канал областной благодарю за то, что эта передача идет. И уверен, что она будет долго-долго пользоваться популярностью у наших слушателей. Помню отчий дом в деревне, где качала мать меня. От родимого крылечка убежала в город я. Все я грезила, мечтала посмотреть на белый свет. Но вернулась вновь в деревню, мне милее места нет. Вот она деревня,
семечки да лавочки, да гармошка русская, золотые планочки. Вот она деревня, песни на заваленке, и грустит заброшенный чей-то домик старенький. По извилистым дорожкам вдаль вела меня мечта, в городских кварталах шум, все искала счастье я. Позабыла я парнишку, что в соседнем доме жил, у застенчивой рябины он руки моей просил. Вот она деревня, семечки да лавочки, да гармошка русская, золотые планочки. Вот она деревня, песни на заваленке, и грустит заброшенный чей-то домик старенький. Хлебом солью здесь встречают, веселятся от души. Ко двору, коль не пришелся, на деревню не греши. Через 100 лет в деревню не вернуться хоть на миг, под окном обнять рябину, петухов послушать крик. Вот она деревня, семечки да лавочки, да гармошка русская, золотые планочки. Вот она деревня, песни на заваленке, и грустит заброшенный чей-то домик старенький. Вот она деревня, семечки да лавочки, да гармошка русская, золотые планочки. Вот она деревня, песни на заваленке, и грустит заброшенный чей-то домик старенький. Черешни постучалась мне в окно, то вернулся друг сердечный издалека в край родной. Я нарву цветов душистых и украшу стол большой, наберу водицы чистой. Хорошо, что ты пришел. Я нарву цветов душистых и украшу стол большой, наберу водицы чистой. Хорошо, что ты пришел. Тихой ласкою сыплю, даже ночью буду сниться, чтоб ты знал, как я люблю. Я нарву цветов душистых и украшу стол большой, наберу водицы чистой. Хорошо, что ты пришел. Я нарву цветов душистых и украшу стол большой, наберу водицы чистой. Хорошо, что ты пришел. Станет солнце, день начнется, садик мой опять расцвет. Все вернется. Хорошо, что ты пришел. Я нарву цветов
стол большой, наберу водицы чистой. Хорошо, что ты пришел, я нарву цветов душистых и украшу стол большой. Наберу водицы чистой, хорошо, что ты пришел. Помни, веточка черешни постучалась мне в окно, то вернулся друг сердечный издалека в край родной. Я нарву цветов душистых и украшу стол большой. Наберу водицы чистой, хорошо, что ты пришел. Я нарву цветов душистых и украшу стол большой. Наберу водицы чистой, хорошо, что ты пришел. Наберу водицы чистой, хорошо, что ты пришел. Поздравляю его с круглой датой, с десятилетием «Искры камина». Вот эта передача дает доброту для россиян, для жителей Челябинской области, именно для Челябинска. Я вот в эти сложные, непростые времена, значит, нам духовной пищи россиянам не хватает. Вот «Искры камина» как раз реализуют и делают вот и идеология, и, в принципе, вот работа с населением, с людьми, с творческими людьми, я думаю, приносит большую духовную творческую помощь. Я с удовольствием вот смотрю то, что на концерте, в принципе, смотрю передачи «Искры камина», и мы, в принципе, вот с семьей обсуждаем, и более такой доброй, душевной передачи у нас сегодня в нашем телевидении нет. Нужна и альтернатива, нужна и доброта, нужен и спорт, нужна и культура. Вот это именно чем «Искры камина» сегодня, я думаю, одно из единственных на телевидении. Я местных каналов Российской Федерации не видел, но то, что показывают по центральному телевидению, конечно, альтернативы сегодня «Искр камина» по доброте нет. Мы, в принципе, когда проводили творческие вечера, Виталия Абрамовича приглашали, и он просто обаятельный, приятный человек. Я еще раз желаю ему творчества, и чтобы мы отметили в ближайшее там время круглые даты 15 и 20 лет. Счастья, здоровья ему и его коллективу, который работает над этой темой. Спасибо. На Украине в 30-е годы появилась песня в кинотеатрах. Помните, пели в кинотеатрах, когда выходил вот такой был знаменитый конферансье и куплетист Борис Хайкин. В Одессе он выходил и пел куплеты перед сеансом. Это у нас было тоже, мы еще помним с вами. И вот он спел как-то песню про одного парикмахера, который, ну, не от хорошей жизни, завел себе еще один маленький гешефт или дело, как говорится по-русски. После того, как клиенты уходили, у парикмахера он открывал школу бальных танцев. Школа бальных танцев Соломона Пляра, Шкляра, не знаю, это одно и то же. Больше всего, наверное, Шкляра, потому что это самая популярная еврейская фамилия. Но Пляра я спою. Так вот, Соломон Яковлевич Пляр был на самом деле на Большой Васильевской улице в Киеве, была такая парикмахерская. Номер 10.
дома. Так вот, он совершенно не умел танцевать. Но он давал уроки танца. Очень модные были французские танцы, бальные танцы. Он давал танцы и сидел на стульчике. Его хореографы там управляли парами, а он давал ценные советы. И вот эти вот фразы: 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг вперед, 2 назад. Вот это все он говорил. Эти все выражения крылатые обошли весь мир, по сути дела. И вот эти фразы до сих пор остаются, кстати, танцевать от печки. Это его именно выражение. Когда говорили: Соломон Яковлевич, так что мы танцуем? Он говорил: мы танцуем в центре зала от печки. У него стояла огромная печка в парикмахерской. Вот. И такие были случаи, которые всегда оставались, ну, потом в анекдоты переходили. Одна дама пришла к нему на урок и говорит: передать ключи своему сыну. Увидела, что сына нет, он прогуливает. Она говорит: Соломон Исаакович, что ж такое? Мы заплатили за месяц вперед, а я своего Миши не вижу среди тут. Он говорит: мадам Писыхович, сколько раз можно уже учить вас говорить по-русски? Нужно говорить не среди тут, а между здесь. И вот эти выражения все стали в песнях, в анекдотах. Все. Ну, что ж делать? Время прошло, и Леонид Утесов перевернули все эти песни. Они вышли из этих парикмахерских, вышли из школ танцев, вышли из кинотеатров. И вот сейчас я спою уже вариант такой, но уже более-менее. Соломон Исаакович Плян. Школа танцев. Раз и два и три, 4, 5. Фундю-мундю, подтянули животы. Хорошо, и раз и два, ножку выше, так. Раз и два и 3, хорошо. А теперь все в центр зала танцуем от печки. Школа Соломона Пляра, школа бальных танцев, вам говорят. 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг вперед и 2 назад. Кавалеры приглашают дамов, там, где брошки, там вперед. 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг назад и 2 вперед. Не сморкайтесь занавески, это неприлично, вам говорят. Это неприлично, не гигиенично и не симпатично, вам говорят. Кавалеры, не держите дамов ниже талии, вам говорят. Это неприлично, не гигиенично и не симпатично, вам говорят. Приглашайте кавалеров, там, где галстук, там вперед. 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг назад и 2 вперед. Фима, Соня, бросьте разговор, что за балаболки вам говорят? 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг вперед и 2 назад. Помогите, Боре, вам говорят. Он наделал лужу в коридоре. Шаг вперед и 2 назад. Это школа Соломона Пляра, школа бальных танцев, вам говорят. 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг вперед и 2 назад.